Так, друзья, всем привет! Сегодня будем заниматься установкой расширительного бачка. Для этого нам понадобится бачок, трубка номер 1, трубка номер 2, ремешок и датчик уровня охлаждающей жидкости. Итак, первое, что мы делаем, устанавливаем датчик уровня охлаждающей жидкости на место. Итак, установили первый шланг, надели второй шланг, но пока что хомут мы не затягивали. Итак, мы соединили бачок с радиатором, также соединили бачок с корпусом термостата. Все это мы закрепили на пружинные хомуты и подключили датчик уровня охлаждающей жидкости. Ну и посмотрите, какая красота у нас получилась. Друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, чтобы не пропустить следующее видео. Пока-пока.